Всем привет! Китайский рецепт приготовления ароматного картофеля со свининой. Обожают и взрослые, и дети. А аромат во время приготовления будет такой, что все не участвующие в приготовлении будут мерить шагами квартиру в нетерпении. С вопросом, когда же это можно будет съесть. Это настоящий китайский рецепт. Так готовят в Китае. При этом блюдо совершенно не острое. Это прекрасное сочетание свинины и картофеля в китайских ресторанах подается на тэбане. Это такая сковородка для подачи у нас будет обычная домашняя подача. Для приготовления потребуется мелкий или небольшой картофель. Лучше молодой. Диаметр клубни чем меньше, тем лучше, но желательно не более 5 сантиметров. Свинина. Идеально бекон или подчеревок. Чем мяснее, тем лучше. Лук двух видов. Репчатый или шалот и зеленый. Причем зеленый лук берем только белую часть стебля. Имбирь. Довольно приличный кусочек. Размером 1,5-2 спичечных коробка. Две-три щепотки корицы. Вообще в Китае применяют кору коричного дерева. Кассии. С корицей они идентичны. А иногда у нас под названием корица как раз ее и продают. Лавровый лист и бадьян. Бадьян здесь обязателен. Он станет основой композиции аромата. Черный молотый перец и вейдзин. Вейдзин это глютамат натрия. В чистом виде у нас редко встречается, и заменой его является обычный сухой куриный бульон. Сахар, Основа очень частого сочетания в китайской кухне мяса и сахара. Шасинское рисовое кулинарное вино можно купить в интернете. Лучшая замена – питьевое рисовое вино. Сэке или другое китайское. Совсем отдаленная замена – полусухое белое, лучше херес. Но в таком случае не будет аутентичного аромата. Это будет вкусно и ароматно, но уже по мотивам, а не оригинал. Светлый соевый соус и устричный соус. Они важны и их сейчас несложно купить в супермаркетах или интернет-магазинах. Вода для тушения и масло растительное. Немного для жарки. Лучше кунжутное или арахисовое. Подготовим продукты к приготовлению. Нарежем бекон. Сначала полосками толщиной от полусантиметра до сантиметра. А затем нарежем их кусочками шириной 2-3 сантиметра. Для приготовления этого блюда идеальная свинина это чередование прожилок мяса и жира. Очистим имбирь. и нарежем его пластинами. Так он будет отдавать сок постепенно при тушении и в нем все равно останется много вкуса. Обработка белой части стебля зеленого лука это нарезка вдоль. Так нарезают в Китае, так будем нарезать и мы. Зачастую способ нарезки это важно, а в китайской кулинарии это супер важно. И последняя подготовка перед тепловой обработкой. Нарезка репчатого лука или лука шалот. Тут также важен способ. Дело в том, что в Китае крайне редко нарезают лук кольца, как это принято у нас. Основной способ – нарезка сегментами по длине луковицы, как сейчас режем мы. При этом способе основная часть сока лука остается в пластине. В тепловом процессе она выпрямляется, а не скручивается. А затем следует разобрать отрезанные кусочки на сегменты. Это также важно. Жарить будем на воке, это идеальная сковорода для приготовления китайских рецептов. Хотя для этого рецепта это и не принципиально. Подойдет и казан, и глубокая сковорода. В воке удобнее мешать. И множество китайских рецептов рассчитаны на быструю жарку. Для этого вок идеален. Тут же мы будем долго тушить и недолго жарить. жарить будем прежде всего картофель. Нальем немного масла на очень хорошо нагретый вок. Лучше даже снять рассекатель комфорки. Распределим масло кисточкой или ложкой по стенкам и высыпем картофель. Перед этим его, конечно же, помыли и почистили. Кожицу можно снять, это не принципиально тут. Жарить картофель будем только до образования поджаристой корочки. Далее он у нас еще будет готовиться. Если его много, можно обжарить партиями или целиком всю партию. Время не уйдет одинаково, внутри он не успеет приготовиться. И нам это и не нужно пока. Уйдет минут 10 при нечастом, но обязательном помешивании нам необходимо, чтобы все клубни получили корочку, хотя бы небольшую. Затем вынимаем картофель и в оставшееся масло добавляем свинину. Тут уже будем жарить партиями. Нам необходимо придать хорошо зажаренную корочку свинине. Готовить же ее будем еще в дальнейшем. Огонь все еще максимальный, который вы можете сделать. Получили корочку, вынимаем, добавляем следующую партию. Жира у нас много, свинина была жирной, лучше, конечно, чтобы она была мясной. Меньше будет этого же жира. Конечно, периодически помешиваем, чтобы все кусочки поджарились равномерно. На каждую партию 3-4 минуты уходит. Вынимаем и откладываем свинину, готовим основу соуса. В жир оставшийся от жарки добавляем сахар. Лучше, конечно, было добавить леденцовый, но можно и обычно белый. Сахар жарим, пока он не расплавится и не начнет тянуться, как вы видите. И быстро добавляем бадьян и лавровый лист. Их ароматы должны насытить жир. Также добавляем зеленый лук, имбирь, и корицу перемешиваем все ароматы от этих специй и овощей насытят жир а сахар сделает соус тягучим видите как он вспенивается как только чувствуете что аромат пошел по полной Добавьте свинину и шаосинское кулинарное вино. Затем воду горячую. Нагрейте ее перед этим, например, в микроволновке. Перемешиваем. Затем добавляем соевый соус и половину устричного соуса. Запахи начинают поднимать всех. На кухню паломничества с вопросом, когда же мы будем? Аромат от специй, устричного соуса, шаосинского вина просто сказочен. Кстати, шаосинское кулинарное вино это алкогольное рисовое, которое настояли на специях. Поэтому оно используется исключительно для приготовления. Его не пьют, на вкус оно само по себе не очень, непривычный вкус. Не скажешь даже, что это вино. Но оно несет в себе частичку аромата Китая. И там его добавляют даже в десерты. Хотя в основном при приготовлении мяса. Накрываем крышкой и тушим 30 минут на малом огне. Затем добавляем картофель. Перемешиваем. И накрываем крышкой, тушим еще 15-20 минут, в зависимости от размера картошки. После тушения смотрим, сколько у нас жидкости. Она должна быть, но ее должно стать немного. Поэтому выпариваем на большом огне до 2 третей или половины объема верхнего уровня продукта где-то минут 5-10. Выпарили, выключаем огонь. И только после этого добавляем сухой бульон и черный перец. Еще раз перемешиваем. Накрываем крышкой и пока отставляем в сторонку. Быстро приготовим лук. Он готовится отдельно. Для этого на сковороде в небольшом количестве масла Поджарим его слегка на большом огне. Так, чтобы он оставался хрустящим, но получил немного поджаристости. Это где-то минута. И добавляем оставшийся устричный соус. Помешивая, не убавляя огонь, доведем до состояния, чтобы соус полностью окутал лук. И выключаем огонь. Ароматнейшее блюдо, одно из самых волшебных по запаху блюд китайской кухни, готово сервируют его следующим образом. Сначала выстилают тарелку луком, затем сверху выкладывают массу из картофеля и свинины. В идеале это тебан, предварительно раскаленный в духовке. Тогда лук еще будет шкварчать на нем при подаче, и все будет очень горячим. Но можно как у нас, на тарелке. Вкус насыщенный, пряный и сочетающий в себе настоящий колорит Китая. Картошка мягкая, но она держит форму. Свинина насыщена соусом под завязку, но при этом все еще имеет свой вкус. Про соусы говорить не смогу. Настолько вкусно. Это обязательно стоит попробовать. А потом точно будете постоянно готовить. Одно из лучших блюд китайской кухни. Приятного аппетита! По-китайски хао вэй Подписывайтесь на канал Качма и будьте здоровы!